Вы когда-нибудь наблюдали за людьми, которые словно по волшебству вызывают уважение, даже если не произносят ни слова? Они заходят в комнату, и все невольно поворачиваются к ним. Им доверяют, прислушиваются к их мнению, их ценят за то, что они есть. А вы когда-нибудь задумывались, почему это происходит? Почему некоторые люди сразу вызывают уважение, а другие, даже обладая знаниями и опытом, остаются незаметными? Я еврей, который прожил немало лет, видел разные эпохи, разные ситуации, и могу сказать одно: уважение нельзя купить, его нельзя потребовать. Его не дают за титулы, деньги или громкие слова. Оно приходит к тем, кто умеет жить определенным образом. И это не магия, не удача и не что-то недостижимое. Это принципы, которые проверены временем, поколениями и личным опытом. В моей жизни были моменты, когда я сам ощущал себя невидимым. Я работал, учился, делал все правильно, но люди будто не замечали меня. Потом я начал наблюдать за теми, кто вызывал уважение. Я начал изучать их поведение, их привычки, то, как они ведут себя в самых обычных ситуациях. И постепенно я понял: есть закономерности, есть ключи, которые открывают двери в уважение других людей, даже если вы молчите. Вы думаете, что для уважения нужно громко заявлять о себе? Нет. Иногда именно тишина, наблюдательность и спокойствие говорят о человеке больше, чем самые красивые речи. Я помню одного старого учителя, мудрого раввина. Он никогда не кричал, не требовал внимания. Но когда он заходил в класс, все сразу умолкали. Почему? Потому что он излучал уважение к людям, понимание и внутреннюю силу. Люди чувствовали, что они в безопасности и могут доверять ему. Я хочу поделиться с вами принципами, которые я изучил не из книг, а на практике, через ошибки, успехи и встречи с разными людьми. Эти принципы работают в любых сферах жизни: в бизнесе, в семье, в дружбе. Они помогают строить настоящие отношения, основанные на доверии и взаимном уважении. И вот что важно: эти 6 принципов не требуют особых навыков, не требуют богатства или титулов. Они требуют только понимания себя, наблюдательности и готовности действовать осознанно. Многие из нас думают, что уважение – это что-то внешнее, что его нужно завоевывать внешними проявлениями. Но истинное уважение начинается изнутри, с вашей внутренней силы, с вашего характера, с того, как вы относитесь к другим и к себе. Я знаю, что вы сейчас думаете: ну хорошо, но что это за принципы, и как мне их применять? Досмотрите это видео до конца, и я не только расскажу каждый принцип, но и приведу реальные примеры из жизни, которые покажут, как их применять на практике. Вы увидите, что уважение – это не загадка, а результат конкретных действий, привычек и выбора, который вы делаете каждый день. И позвольте мне дать маленькую подсказку. Эти принципы не о том, чтобы манипулировать людьми или добиваться власти. Они о том, чтобы жить достойно, честно и так, чтобы ваше присутствие приносило спокойствие, доверие и восхищение окружающих. Вы начнете замечать, как люди меняются в вашем присутствии, как ваши слова начинают цениться больше, а ваш голос звучать весомо, даже когда вы молчите. В жизни бывают моменты, когда уважение может быть важнее всего остального. Когда решения принимаются на основе доверия, когда слова важнее денег, когда простая искренность ценится выше хитрых уловок. И я хочу, чтобы вы научились использовать эти моменты правильно. Так что оставайтесь со мной. Мы пройдем этот путь вместе. Я раскрою 6 принципов, которые помогут вам завоевать уважение, не прибегая к громким словам или показной демонстрации силы. Принципы, которые я сам применял в своей жизни, которые проверены временем и которые, поверьте мне, работают в любой ситуации. Вы готовы узнать, что же это за 6 принципов? Тогда давайте продолжим, потому что следующая часть видео – это ключ к вашему новому уровню влияния и уважения. Принципы, которые я раскрою, могут изменить не только то, как вас видят другие, но и как вы видите себя сами.
Теперь, когда мы настроились и поняли, что уважение не приходит случайно, давайте перейдем к сути. 6 принципов, о которых я хочу вам рассказать, не придуманы на ходу. Они формировались поколениями в моей семье, среди друзей и учителей, и я проверял их на собственном опыте. Эти принципы как карта, которая помогает ориентироваться в мире отношений и доверия. Принцип первый. Слушайте больше, чем говорите. Слушание – это искусство. В молодости я часто думал, что если я много говорю и показываю свои знания, люди будут уважать меня, но происходило наоборот. Я терял внимание, терял доверие. Все изменилось, когда я начал слушать искренне. Я начал замечать детали, какие слова выбирают люди, какие эмоции скрыты за их тоном, когда они молчат. Один пример из моей жизни. Я был на переговорах с партнерами по бизнесу. Мы обсуждали важный контракт. Раньше я бы сразу пытался доказать, что мое решение лучше. Но на этот раз я просто слушал, задавал вопросы, уточнял детали, не перебивал. И знаете что? Люди начали открываться. Они стали делиться нюансами, которых я раньше не замечал. В итоге контракт заключили в мою пользу, но никто не почувствовал давления, только уважение и доверие. Совет. Слушайте не для того, чтобы ответить, а чтобы понять. Искренний интерес к человеку говорит громче любых слов. Принцип второй. Сдержанность и спокойствие. Когда человек теряет контроль над собой, даже самые правильные аргументы теряют вес. В моей жизни было множество моментов, когда люди пытались вывести меня из себя. На работе, в семье, в общественных ситуациях. В один из таких дней, я вспоминаю, я стоял перед выбором – кричать и настаивать на своем или остаться спокойным. Я выбрал спокойствие. Я глубоко вздохнул, сделал паузу и объяснил свою позицию спокойно. Эффект был удивительным. Люди слушали меня с уважением, а не из-за страха или подчинения. Совет: тренируйте терпение. Даже если внутри бушует буря, наружная тишина вызывает доверие. Это сигнал другим: вы сильны, вы уверены, вы не поддаетесь эмоциям. Принцип третий. Делайте больше, чем обещаете. В моей еврейской семье всегда говорили: в словах это легко, действие сложно. Если вы обещаете что-то, а затем делаете больше, чем ожидали, люди начинают ценить вас без слов. Однажды я помогал другу с его проектом. Он ожидал, что я просто дам совет. Но я не только дал совет, я сам помог с частью работы. Через несколько недель люди, которые видели это, начали обращаться ко мне за помощью и советами, потому что поняли, на меня можно положиться. Совет. Маленькие дополнительные усилия – это инвестиция в доверие и уважение. Принцип четвертый. Честность в малом и великом. Честность – это фундамент уважения. Даже маленькая ложь разрушает его. Я часто вспоминаю историю, когда в молодости я солгал начальнику о мелкой детали. На первый взгляд – пустяк, но в глазах людей я потерял доверие. С тех пор я понял – лучше открыто признать ошибку, чем пытаться скрыть ее. Впоследствии эта привычка честности стала моей визитной карточкой. Люди знали, что можно положиться на мое слово. Совет. Будьте честны во всем, даже если это неудобно. Люди ценят искренность выше всего. Принцип пятый. Скромность в успехе. Люди часто делают ошибку, выставляя свои достижения на показ. В молодости я тоже попадался на эту ловушку. Но я заметил, что те, кто сохраняет скромность, привлекают больше уважения. Один из примеров. Мой знакомый предприниматель получил крупный контракт. Он не кричал об этом на каждом углу, но его поступки, спокойная уверенность и профессионализм сделали его авторитетом в глазах коллег. Совет. Пусть ваши достижения говорят сами за себя. Скромность – это сила, которая привлекает уважение. Принцип шестой. Помогайте без ожиданий. Помощь другим без ожидания чего-либо взамен – это редкость, и именно за это люди ценят. Когда вы предлагаете руку помощи искренне,
Это оставляет глубокий след в сознании других. Я помню, как в молодости помогал человеку с его семейными трудностями просто потому, что мог. Я не ожидал благодарности, но через годы это проявилось. Он стал моим другом и партнером в бизнесе, и его уважение к мне стало бесценным. Совет: делайте добро, не ожидая вознаграждения. Искренность чувствуется, и уважение приходит само собой. Если сложить все эти принципы вместе, они формируют неписанный кодекс поведения человека, который вызывает уважение без громких слов. Я часто повторяю себе: слова – это пустые сосуды, действие – вода, которая наполняет их смыслом. И эти 6 принципов – как источник, из которого люди чувствуют вашу силу, доброту и надежность. Важно понимать, никто не станет идеальным сразу. Начните с одного принципа, внедряйте его в повседневную жизнь. Потом добавляйте второй, третий, и через время вы заметите изменения. Коллеги прислушиваются к вам, друзья ценят ваше мнение, близкие доверяют вам больше. Это постепенный, но мощный процесс. Эти принципы не только для того, чтобы заслужить уважение других, но и чтобы самим жить достойно. Уважение к себе начинается с внутренней дисциплины, честности, готовности слушать и помогать. И когда вы живете по этим правилам, люди сами начинают чувствовать вашу ценность, даже если вы молчите. Поверьте, я видел это тысячи раз. Люди, которые искренне следуют этим принципам, становятся центром доверия и уважения. Их слушают не потому, что они кричат или демонстрируют силу, а потому, что они умеют жить с достоинством, и это видно во всем, что они делают. Так что запомните, уважение – это не результат громких слов или титулов. Это результат того, кто вы есть и как вы действуете. И эти 6 принципов – ваш путь к тому, чтобы люди уважали вас, даже если вы молчите. Мы уже обсудили 6 принципов, которые помогают вызывать уважение без слов, слушать больше, чем говорить, сохранять спокойствие, делать больше, чем обещаете, быть честным, проявлять скромность, помогать без ожиданий. Но как это применять на практике? Как сделать так, чтобы эти принципы перестали быть абстракцией и начали реально работать в вашей жизни? Давайте разберем подробно, шаг за шагом, с примерами. Эбберн, слушайте больше, чем говорите. Практика. Многие из нас говорят слишком много, особенно когда хотят произвести впечатление. Но внимание и уважение чаще всего приходят к тем, кто слушает. Как применять? На работе, в семье, в дружеских отношениях задавайте больше вопросов, чем даете ответов. Например, вместо того, чтобы сразу говорить «я знаю, как это решить», спросите «как ты видишь эту ситуацию? Что для тебя важно?» Когда я работал с командой над сложным проектом, я стал применять этот подход. Задавал вопросы, уточнял детали, молчал, когда нужно. И результат был удивительным. Коллеги стали открываться, делиться проблемами и решениями, которые раньше оставались скрытыми. Этот простой навык сделал меня не только более уважаемым, но и эффективным лидером. 2. Сохраняйте спокойствие и сдержанность. Практика. Сохранять хладнокровие важно особенно в конфликтных ситуациях. Когда кто-то пытается вывести вас из равновесия, вместо того, чтобы реагировать эмоционально, сделайте паузу. Пример из моей жизни. Однажды клиент на работе начал кричать и обвинять меня в ошибках, которых я не совершал. Я почувствовал, как внутри начинает кипеть гнев. Но я сделал паузу, глубоко вдохнул и спокойно сказал: «Давайте обсудим, что произошло, и попробуем найти решение». В этот момент напряжение снялось, клиент начал слушать, и мы спокойно пришли к компромиссу. Как применять? Тренируйте дыхание, наблюдайте за собой, учитесь реагировать спокойно. Спокойствие – это магнит уважения. Люди чувствуют силу вашего характера без громких слов. 3. Делайте больше, чем обещаете. Практика. Небольшие дополнительные действия сильно повышают доверие.
Например, если вы обещали коллеге подготовить отчет к пятнице, сделайте его чуть лучше, чем ожидалось, или добавьте полезные комментарии, советы. Я помню случай, когда друг попросил помочь с организацией мероприятия. Он думал, что я просто дам пару советов, но я взял на себя часть работы, помог с подготовкой и координацией. В итоге он не только был благодарен, но и другие участники начали обращаться ко мне за советом и помощью. Как применять? Всегда думайте, что можно сделать дополнительно без просьбы или ожидания награды. Это формирует репутацию надежного и ценного человека. 4. Честность в малом и великом. Практика. Честность – это фундамент доверия. Начните с простых вещей. Возвращайте найденные деньги, не обманывайте коллег даже в мелочах, честно признавайте ошибки. Пример. На работе я однажды допустил мелкую ошибку в расчетах. Я мог попытаться замолчать, но честно признался начальнику. Он оценил это. Исправление заняло меньше времени, чем если бы я пытался скрыть. С того момента ко мне стали чаще обращаться за советом и поддержкой. Как применять? Делайте честность привычкой. Пусть люди видят, что на вас можно положиться во всех ситуациях. 5. Скромность в успехе. Практика. Не нужно хвастаться своими достижениями. Пусть ваши действия говорят сами за себя. В повседневной жизни это значит: не выставляйте свои заслуги на показ, не перебивайте других, когда рассказывают о своих успехах. Пример. Я участвовал в крупном проекте, результат которого был впечатляющим. Вместо того, чтобы рассказывать всем о своих заслугах, я просто выполнял свою работу и помогал команде. Результат – уважение коллег и признание без громких слов. Как применять? При каждом достижении задавайте себе вопрос: действительно ли нужно хвалиться или достаточно, чтобы результат говорил сам за себя? 6. Помогайте без ожиданий. Практика. Искреннее желание помочь – это один из самых мощных способов заслужить уважение. Это не означает, что вы должны жертвовать всем ради других. Это значит, что когда вы можете сделать добро, делайте это без оглядки на вознаграждение. Пример. Когда мой сосед оказался в трудной ситуации, я помог ему с документами и организацией. Я не ожидал благодарности. Через год он пригласил меня к себе на важное мероприятие и сказал: «Ты сделал для меня многое тогда, и я всегда это помню». Помощь без ожиданий строит прочные мосты доверия. Как применять? Начните с малого. Помогите коллеге с задачей, другу с советом, родственнику с делом. Искренность всегда чувствуется. Практические шаги для внедрения всех 6 принципов. Выберите один принцип на неделю и сосредоточьтесь на нем. Например, первую неделю – слушание. Каждый раз, когда вы разговариваете с людьми, сознательно задавайте больше вопросов, чем отвечаете. Ведите дневник действий и наблюдений. Записывайте, когда вы применяли принцип, что получилось, какие изменения заметили в реакции людей. Отслеживайте эмоции. Принципы работают, только если вы сохраняете искренность. Заметили раздражение или желание показать себя, сделайте паузу и вернитесь к принципу. Комбинируйте принципы. Слушайте и оставайтесь спокойным, помогайте и будьте скромны. Эффект усиливается, когда принципы применяются вместе. Делайте это привычкой. Уважение приходит постепенно. Не ждите мгновенного результата, но будьте последовательны, и вы увидите изменения в окружении и в себе. Эти принципы не только изменят отношение людей к вам, но и вашу собственную жизнь. Вы станете увереннее, спокойнее, более надежным и уважаемым человеком. Люди начинают ценить не слова, а действия, не громкие речи, а повседневные поступки. И это самое ценное уважение, когда его не нужно требовать, оно приходит само, потому что вы живете достойно. Мы с вами прошли долгий путь. Сначала я рассказал вам, что уважение нельзя купить, и что оно приходит к тем, кто умеет жить с достоинством. Затем мы подробно разобрали 6 принципов. Слушать больше, чем говорить, сохранять спокойствие,
делать больше, чем обещано, быть честным, проявлять скромность, помогать без ожиданий. Потом мы обсудили, как применять эти принципы в реальной жизни с примерами и практическими шагами. И теперь пришло время подвести итоги и понять, как все это объединить в вашей жизни. Прежде всего хочу, чтобы вы поняли одну простую, но глубокую истину. Уважение к вам начинается с вас самих. Пока вы сами не цените свою честность, спокойствие, труд и доброту, вы не сможете заставить других ценить вас. Все 6 принципов – это не набор правил для манипуляций, это образ жизни. Это внутренний кодекс, который формирует вашу личность и делает вас сильнее, мудрее и увереннее. Давайте еще раз проговорим принципы и добавим финальный взгляд на каждый из них. Слушайте больше, чем говорите. Слушание – это сила. Настоящее слушание показывает другим. «Я вижу тебя, я ценю тебя, твое мнение важно». В реальной жизни это можно применять ежедневно. На работе прислушивайтесь к коллегам, в семье слушайте детей и партнера, в дружбе интересуйтесь мыслями и переживаниями друзей. Это делает вас внимательным и надежным человеком. Люди начинают доверять тем, кто умеет слышать. 2. Сохраняйте спокойствие и сдержанность. Спокойствие – это как тихая сила. Когда вы сохраняете контроль над эмоциями, даже в самых напряженных ситуациях, люди начинают воспринимать вас как человека, на которого можно положиться. Практика простая. Тренируйте паузы, дыхание, наблюдение за собой. Каждый раз, когда вы выбираете спокойствие вместо импульсивной реакции, вы укрепляете уважение к себе и окружающим. 3. Делайте больше, чем обещаете. Это принцип действий. Слова могут быть пустыми, но действия говорят сами за себя. Маленькая помощь, выполненная сверх ожиданий, создает доверие, которого никакие речи не дадут. В жизни это проявляется в работе, отношениях, дружбе. Делайте чуть больше, чем ожидают от вас, и люди будут ценить вас за надежность и инициативу. Честность в малом и великом. Честность – это фундамент. Один раз потерянное доверие восстановить крайне сложно. На практике это значит всегда быть искренним, признавать ошибки, не скрывать правду ради удобства. В семье, на работе, среди друзей честность проявляется в мелочах. Возвращать найденное, выполнять обещанное, давать честный совет. Люди чувствуют вашу искренность и начинают уважать вас без лишних слов. 5. Скромность в успехе. Скромность – это сила без показухи. Не выставляйте свои достижения на показ, не кричите о себе. Пусть ваши результаты говорят за вас. В реальной жизни это значит помогать команде и при этом не требовать признания, делиться опытом, когда это нужно, и позволять другим светиться вместе с вами. Скромность создает естественный авторитет, который ценят. 6. Помогайте без ожиданий. Искренняя помощь – это мост доверия. Каждый раз, когда вы помогаете другим без мысли о вознаграждении, вы создаете вокруг себя атмосферу уважения и благодарности. В жизни это может быть как мелкая поддержка коллеги, так и помощь другу в трудной ситуации. Эти поступки возвращаются к вам не сразу, но создают прочные отношения, основанные на уважении и доверии. Теперь важный момент. Принципы работают только тогда, когда вы живете ими постоянно, а не от случая к случаю. Уважение приходит постепенно. Не ждите мгновенного результата. Начните с малого, внедряйте один принцип, наблюдайте за реакцией людей, корректируйте свои действия. Постепенно добавляйте остальные принципы, и через время вы заметите, что люди начинают прислушиваться к вам, ценят ваше мнение, доверяют вам, даже если вы молчите. Я хочу дать вам конкретный план действий на ближайший месяц, неделя слушания. Практикуйте активное слушание в каждой беседе. Задавайте вопросы, уточняйте, не перебивайте. Неделя 2 – спокойствие. Отслеживайте моменты, когда вы раздражаетесь, и делайте паузу перед ответом.
Учитесь сохранять внутреннюю тишину. Неделя 3 делайте больше. Найдите хотя бы одну ситуацию, где вы можете сделать больше, чем от вас ожидают. Замечайте реакцию людей. Неделя 4 честность и скромность. Применяйте честность в каждом действии и одновременно оставляйте свои достижения скромными. Неделя 5 помощь без ожиданий. Найдите человека, которому вы можете помочь искренне, без просьбы или надежды на благодарность. Если вы выполните этот план, вы удивитесь, насколько меняется отношение людей к вам. И не менее важно, как изменитесь вы сами. Вы станете спокойнее, увереннее, надежнее и внутренне сильнее. Мудрость моей семьи, проверенная жизнью. Уважение нельзя требовать. Его нельзя купить, заставить или получить через титулы. Оно приходит к тем, кто живет достойно, кто действует честно, кто помогает и слушает, кто сохраняет спокойствие и скромность. И когда вы живете по этим принципам, люди чувствуют вашу ценность, даже если вы молчите. И, наконец, маленькое напутствие. Начните сегодня. Ни завтра, ни с понедельника. Каждый момент – это возможность проявить эти принципы. Делайте один маленький шаг каждый день, и через время вы сами удивитесь, насколько меняется ваша жизнь и жизнь людей вокруг вас. Если вы хотите продолжать учиться мудрости, которая действительно работает в жизни, подпишитесь на этот канал. В следующих видео я буду делиться историями, уроками и секретами, которые помогут вам стать сильнее, мудрее и увереннее. Не пропустите эти знания, потому что они меняют жизнь. Помните, уважение начинается с вас. Оно приходит к тем, кто действует с достоинством. Оно приходит к тем, кто живет по этим принципам каждый день. Начните сегодня, и вы увидите, как ваша жизнь меняется к лучшему. Потому что настоящая сила человека не в его словах, а в его действиях, честности и готовности делать добро.